Сказка «Королевство Бутан». Монах и ветер счастья. Высоко в горах Гималаи находится маленькое королевство Бутан. Там горные вершины покрыты снегом, а монастыри стоят на скалах, словно парят над облаками. В одном таком монастыре жил молодой ученик по имени Таши. Каждое утро он поднимался до рассвета, помогал старшим монахам и учился медитации. Но однажды Таши почувствовал сомнение. Он подумал, почему люди говорят, что счастье можно найти внутри себя? Разве оно не приходит извне? Старый наставник услышал его вопрос и сказал: «Завтра поднимись на гору за монастырем, там ты найдешь ответ». На следующий день Таши отправился в путь. Тропа была узкой и крутой. Когда он поднялся на вершину, ветер был сильным и холодным. На вершине стоял старый молитвенный флаг. Он развивался на ветру и тихо шуршал. Таши сел рядом и стал наблюдать. Он заметил, что ветер невидим, но флаг показывает его присутствие. Он также понял, что ветер может быть сильным или слабым, но флаг все равно продолжает двигаться. В этот момент Таши понял слова учителя. Счастье похоже на ветер. Мы не можем увидеть его напрямую, но можем почувствовать его внутри. Когда Таши вернулся в монастырь, наставник спросил: «Что ты увидел?» Таши ответил: «Ветер нельзя увидеть, но можно почувствовать. Счастье такое же». Наставник улыбнулся. Именно поэтому в Бутане говорят, что счастье живет в сердце. С тех пор Таши стал учить других тому, что счастье не нужно искать далеко. Иногда достаточно просто остановиться, послушать ветер и вспомнить, что мы уже имеем все необходимое. Мораль. Счастье живет внутри того, кто умеет быть благодарным. The Monk and the Wind of Happiness. High in the Himalayan mountains lies the small kingdom of Bhutan. Snow-covered peaks rise above the clouds, and monasteries stand on cliffs like silent guardians. In one monastery lived a young student named Tashi. Every morning he woke before sunrise, helped the older monks, and practiced meditation. But one day Tashi began to wonder. He thought, people say happiness comes from within, but shouldn't it come from outside? The old master heard his question and said, tomorrow climb the mountain behind the monastery. There you'll find your answer. The next morning, Tashi followed the mountain path. It was steep and narrow. When he reached the top, the wind was strong and cold. At the peak stood a prayer flag. It moved gently in the wind. Tashi sat beside it and watched. He realized something. The wind itself was invisible, but the flag showed its presence. Sometimes the wind was soft, sometimes strong, yet the flag kept moving. Suddenly, Tashi understood. Happiness is like the wind. We cannot see it directly, but we can feel it inside. When Tashi returned, the master asked, "What did you learn?" Tashi replied, "The wind cannot be seen, but it can be felt. Happiness is the same." The master smiled. That is why in Bhutan people believe happiness lives in the heart. From that day on, Tashi taught others that happiness doesn't need to be searched for far away. Sometimes we only need to pause, listen to the wind, and remember what we already have. Moral: happiness lives in the grateful heart.